Привет, гурманы и любители вкусной еды! Сегодня мы приготовим жульен из курицы и грибов в духовке. Ошеломляющее блюдо жульен с курицей и грибами, приготовленный в духовке, завоевывает сердце гурманов своей простотой и невероятной скоростью исполнения. Отличительная черта этого варианта – альтернативное использование сметаны вместо классического соуса бешамель, что добавляет ему особый шарм. Рецепт вы найдете по ссылке в описании или закрепленном комментарии.